Всем привет, дорогие друзья! Городской парк — это прекрасное место для того, чтобы провести выходные. Первое мероприятие, на которое мы сегодня попали, это экофестиваль «Органикс». Экология — это очень важно, потому что все мы живем на одной земле, на нашей планете. Она очень небольшая, на самом деле очень хрупкая. Очень здорово, что такие фестивали у нас стали проводиться. Это уже второй по счету фестиваль. Экофестиваль – это пространство, существующее из нескольких площадок, где есть ярмарка, где есть мастер-классы, где есть спикеры. Это больше у нас лидеры мнений, которые делятся своим опытом и плюс рассказывают о защите экологии, о здоровом образе жизни и о правильном питании. Спикеров очень много, выступающих, которые именно сами изъявили желание. Пришли именно экоактивисты. Это очень приятно на самом деле. Я сегодня на экофестивале рассказывала про осознанное потребление и экознаки. Как читать на ярлыках одежды. На самом деле, чтобы все было классно, в первую очередь нужно разобраться в себе. Задать вопрос, для чего мне нужна эта вещь. Потому что если ты начинаешь врать своему шкафу, он начинает говорить правду всем остальным людям. Покупная вещь, новая, должна сочетаться с вещами, которые у вас уже есть. Второе, это, конечно, смотреть на ярлыки. Если хлопок отбелен, значит, использовался хлор, отбеливатель агрессивный. Если слишком яркая вещь, то, скорее всего, много использовалось красителей. Третье, самое главное, если, допустим, вещь полиэстер, то эта вещь переживет вас 100%, то есть она не перерабатывается вообще. Народу в этом году намного больше, то есть люди уже осознанно начали приходить, сдавать мусор, осознанно потреблять именно ту же натуральную косметику или же те же самые экосумки или авоськи. Все начинается, как сказать, с моды. С этого года, вот с тренда все начнется, и люди начнут осознанно сортировать мусор. У нас сейчас на самом деле есть экопартнер, который именно бесплатно собирает мусор у физических лиц, распределяет этот мусор, делит на пластик, бумагу, картон, и это все перерабатывается здесь, в Якутске. Это актуальная проблема, и очень круто, что она стала трендом. Вы уменьшаете не эко-френдли вещи в своем гардеробе и вообще в своем окружении. Это, во-первых, очищает вас и, конечно же, влияет вот на природу. Каждый, даже наш мини-городок маленький, может внести очень ощутимый вклад в экологию, если так будут делать все. Второе мероприятие на сегодняшней повестке дня – это художественная выставка, которая называется «Харах», и она находится в самом лесу. Здесь огромное количество инсталляций, разных художественных объектов. Можно посидеть, подумать, посмотреть, погулять, подышать свежим воздухом и обсудить с друзьями. Здесь можно проследовать за головой кочевника, и сами авторы вам расскажут, что они хотели сказать своими произведениями, и вы можете сопоставить свое впечатление и задумку автора. Мне кажется, это очень круто. Харах «Прозрение» — это пятый проект, пятая выставка от творческой группы Artbox. В этом году туда вошло 6 девушек, женщин-организаторов. Сама выставка про человека-наблюдателя, про человека-искателя. Мы сегодня прошли 2,5 километра вместе с нашими участниками и художниками. Мы предложили художникам совершенно новый формат. Мы сделали в этом году вызов, чтобы они могли создать что-то объемное из натуральных материалов, вписанное в среду, чтобы объекты были не про объекты, а про то, что вокруг них. Наша выставка всегда спонтанная. У нас нет ограничений ни по возрасту, ни по профессиональным навыкам, ни от конкурсного отбора какого-то. То, что что-то внезапно появляется и также внезапно исчезает.
Многие участники, они с нами с первого года. Это люди, в которых кипит творческая энергия. Например, Кристина Дрон, она с нами с самого первого дня. У нее всегда очень яркие работы, экспрессивно то, что у нее внутри. У нас есть Устинья Дагардурова, которая также является и организатором выставки, и непосредственным участником. В этом году Ирина Корякина, которая просто меня удивила своими кругами. Если это приживется, то хорошо. Если не приживется, то ничего страшного в этом нет. Это все естественные процессы. И то, что они у нас появились именно в лесу парка, это делает их еще более естественными. Если совсем честно, выставки делать очень тяжело. Какие-то мероприятия проводить нереально сложно и затратно. Но это хочется делать. Я говорю себе каждый год, я больше не буду. Но все равно их провожу, потому что так кажется правильным. Это нужно. Люди хотят этого. Они тянутся, чтобы поделать что-то руками, чтобы подумать. Нам очень сложно жить, мне кажется. А такие вещи, они усложняют, но и тем же самым дают какие-то ответы. Something coming, because Как выбрать то, что будет приносить пользу, что будет по-настоящему интересно? Определиться с будущим уже сегодня и не разочароваться в этом позже. Оставаться рядом с близкими и друзьями, но при этом открывать новые горизонты. Чтобы достигнуть чего-то большего, нужно начинать идти к цели прямо сейчас. Якутский колледж инновационных технологий. Будущее в твоих руках. Восточно-Сибирский лицей приглашает на обучение с 1 по 11 классы. Учебный план соответствует федеральным образовательным стандартам. Лицей предлагает программы с углубленным изучением биологии и химии, а также экономики и права. Телефон 36 97 92.